Улыбнитесь, вас снимают. Вот Наташа нам раздавала билеты, за что большое и всех и всех оповестила. Вот там Динка. Встречают девочки в национальных одеждах. Все очень красиво и чинно. здесь расселили наши места Юра улыбнись сделайте так да это наши все наши все наши, все наши девчонки сейчас подожди секунду Вот такой зал здесь. Понимала, 25 лет известному в Республике Беларусь и за ее пределами научно-образовательному центру экологического профиля Международному государственному экологическому институту имени Андрея Дмитриевича Сахарова Белорусского государственного университета. А с чего все начиналось? Чернобыльская катастрофа 1986 года резко изменила жизнь и сознание значительной части населения планеты. Трагедия в Беларуси усугублялась тем, что последствия катастрофы могли оценить только специалисты, обладающие знаниями, позволяющими работать на стыке различных наук – физики, химии, биологии и медицины. Таких кадров в стране практически не было. В мае 1991 года в рамках программы международного сотрудничества ООН по решению чернобыльских проблем Республики Беларусь был представлен проект «Международный Сахаровский колледж по радиоэкологии» подготовленный доцентом кафедры ядерной физики БГУ Александром Михайловичем Люцко. Проект был поддержан правительством Республики Беларусь и первым конгрессом памяти Андрея Дмитриевича Сахарова. И 20 января 1992 года при Белорусском государственном университете был открыт Международный колледж по радиоэкологии имени Сахарова. Ректором был назначен Александр Михайлович Люцков. 21 октября 1994 года колледж был преобразован в Международный институт по радиоэкологии имени Сахарова, а в 1999 году прошел государственную аккредитацию и обрел статус университета. Огромный вклад в становление и развитие университета внес Александр Антонович Милютин, доктор биологических наук, профессор, академик Международной академии экологии и Балканской академии наук, Действительно член Всемирной Академии Медицины, создавший научную школу в области экологической медицины и радиобиологии. Александр Антонович был ректором ГЭУ с 1999 по 2002 год. С 2003 года Международный государственный экологический университет имени Сахарова возглавляет доктор технических наук, профессор, лауреат Государственной премии Республики Беларусь в области науки и техники Семен Петрович Кундес. С 2005 года решением Совета глав правительств Содружества независимых государств МГУ имени Сахарова имеет статус базовой организации по экологическому образованию государств-участников СНГ. Международный государственный экологический университет имени Сахарова в декабре 2010 года был сертифицирован на соответствие системам менеджмента качества, а в 2011 году аккредитован Государственным комитетом по науке и технологиям и Национальной Академии Наук в качестве научной организации. В 2013-м ректором вуза стал кандидат биологических наук доцент Валерий Иванович Дунай. В 2015 году университет с целью оптимизации сети учреждений высшего образования Республики Беларусь был включен в состав комплекса Белорусского государственного университета в качестве самостоятельного юридического лица. Руководитель доктор физико-математических наук, профессор Сергей Александрович Маскевич. Сегодня в составе нашего института три факультета, научно-исследовательский сектор, подготовительное отделение для иностранных граждан, Ереванский филиал, совместный факультет с Таджикским национальным университетом Душанбе. В 2016 году создана образовательная сеть Института с Национальным исследовательским ядерным университетом МИФИ и начата реализация совместной подготовки специалистов в области ядерной безопасности с выдачей в перспективе двух дипломов МИФИ и МГЭ имени Сахара БГУ институте трудятся около 200 преподавателей, в том числе ведущие ученые Национальной академии наук Беларуси. Осуществляется подготовка специалистов-экологов по семи специальностям первой ступени образования, семи специальностям магистратуры, четырем специальностям аспирантуры, докторантуре. Профессиональное образование обеспечивается выпускающими кадрами. Добрый вечер, дамы и господа! Знаменательное и поистине торжественное событие собрало всех нас сегодня в этом зале. И вот еще один институт. наш Этот товарищ пропавший. Можно использовать, когда мы говорим о внутренней мобильности студентов. Выпускники первого выпуска ...в полном составе приглашены на наше собрание. Многие из них... Дорогие друзья, Вот у меня такая сегодня... Особенно... Вот это наш очередной министр образования. Я хочу поздравить вас по поручению правительства Республики Беларусь, по поручению администрации президента Республики Беларусь, а также по поручению министерства образования Республики Беларусь. Церемония награждения. пригласили на сцену кучу деканов БГУ. И главное, что Александр. там же наш Анищик. Физфак БГУ. От имени вот Василия он наш. Декана, белорусский билет, Деканского корпуса. всем преподавателям, студентам тоже, Что-то у него с И ногой помощи. хромает. Семени. Спортсмен, вот, но здоровье подорвано вот, спортом. Здесь. казалось бы, глоток белого вина. Ну, нас нормально угощают тут. Надя, Юра. Что-то на кого поворачиваться спиной. А нет, это не Надя, это Наташа Нойка. Не, я... я Наташа Нойка поворачивается спиной. Это, да, самое. это не фото, Коля, это видео. Так. Ребята, никто не уходит, пока все не сторопируются вместе. Все, запрещено ходить. со всеми поздоровайся. уже собираться. День второй. Сегодня 21 января. Оксана к нам присоединилась. Могилев. Да, Могилев. Где ты работаешь? МГУ. Могилевский государственный не университет, не чтобы вы не подумали, чего. На самом деле Могилевский государственный университет. Кстати говоря, у нас присоединяет хорошо. Не знаю, будет или нет, света будет. О, Наташка, Ну тогда это Можете попить песенку. С Оксаной. с Оксаной. Да ты что, серьезно? Нет, конечно, я вспоминаю Ну да, вот народ заказывает. Вот. Ира Шондрова. Остальные все те же. Рассказать. Все большие.

Покажи Пока живу там больше если ну это под Ну вот, хорошо. летящие руки. Сюда а, в... ну нормально. Нет, ну нормально. Нормально. А такая, лицо видно, а, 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 а может быть это и профессия Можешь фотографировать периодически здесь. У нас Я спешу тогда Не тебя, Андрей. Ну, теоретически по английски не Я должен был сам ее приглашать не одна, да? Но я-то считал, она ну, мне как то, какому я, ну я не могу ждать приглашение. Я попросил эту Веру Мич, да, которая, ну, она сам же так. Да, то есть она а журналистка, все там это, она дала приглашение от себя, не типа, она ко мне едет. Не да? Но э, не надо, не надо. она когда же, ну же, надо девушка, она пришла в посольство и стала им спрашивать. А ей говорят, а где вы с этой верой познакомились, да, там типа, ну а да, там ты, ну да, что общего между вами и известный журналист, ну да, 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 типа да. ничего, да, ну типа все, обман, да, там, и все, и на этом обмане и потом ну, реально несколько лет по любым уже законным поводам все равно не давали, кто только да, не просил, как нету, типа, все, до свидания,

И сказал, пьянство, но вы, ну вы узнаете, я этого зах не оставлю чистик, естественно, пришел, он был вообще никакой, он был в состоянии вот полного вот бы этого самого. Ну да. с этого бумажки читал. А товарищ Пол решил, что да, что его отправят прямо в сибирские рудники. И он вышел. Да. Кстати, повел себя, да. Он там писал. Объясните попросил, попросили. Карательная

ветер, дым из трубы, плач природы, смех сатаны, а все от того, что мы любили ловить ветра и разбрасывать камни. Песочный город, построенный мной давным-давно, смыт волной, мой взгляд похож на твой. В нем нет ничего, кроме снов и забытого счастья. небе, дым на земле, Место людей, машины, Мертвые рыбы в Свободный зной пустыни Моя сердце разрубит все места, Когда мы будем вместе. Даже если мне повезет И в моей руке будет туз В твоей будет джокер Так не бойся, милая, ляг на снег Слепой художник напишет портрет Воспоет твои формы поэт И станет звездой актер бродячего цирка Дым на небе, дым на земле Вместо людей машины Мертвые рыбы в высохшей реке Свободный слой в пустыне Моя смерть разрубит все места Когда мы будем вместе